Я приветствую вас, дорогие друзья, уважаемые гости и подписчики моего канала. Всем большое спасибо за то, что настроились на нашу волну. И прямо сейчас в этом прямом эфире вы главные люди, потому что все вокруг вас и крутится. Потому что вы или с разных уголков страны смотрите, или мира смотрите, или в своей стране поменяли страну на какую-то другую, но присоединились к нашему эфиру. Мирослав Олешко, сегодняшний мой собеседник. Мирослав, приветствую тебя. Привет, Да, привет. обсудим мы подсанкционность обязательно. Я должен только сказать и сделать определенные акценты, что, как всегда, у нас формат неизменен. Ваши вопросы оставляйте, пожалуйста, заблаговременно в сообществе YouTube. В этом сообществе уже есть там вопросы, мы к ним перейдем в конце эфира. Также, конечно, там в клубе зрителей, в телеграм-канале и чат будем подключать. QR-код, который находится возле меня, это возможность прямо на экран вывести свой вопрос, мнение, предложение, пожелание. Если работает сервис, пожалуйста, милости прошу. Супер чаты, супер спасибо. Низкий вам поклон за то, что поддерживаете стрим и поддерживаете голоса, которые пытаются что-то сказать с заткнутым ртом, с ограниченной вот этой загородью, которую превратил Зеленский Украину. Но тем не менее. Сегодня вот такой опрос я предлагаю аудитории. В конце будем подводить итоги. И вот это вот очень интересный вопрос. Да? То есть считаете ли вы Зеленского своим президентом? В последнее время запускается такой нарратив, где-то мы уже его слышали, да, перед выборами в 2019 году, что если, мол, Зеленский не твой президент, значит твой президент Путин. Ну вот это вот, или я, или Путин. И вот сейчас прямо это активно там качают, что, мол, если ты не поддерживаешь Зеленского, то ты, получается, поддерживаешь Путина. Так проще. Война, то есть политика. Варианты ответов. Считаете ли вы своим президентом? Какая разница? Уже ничего не поделать, другого нет. То есть смысл сейчас считаю, не считаю. Второй вариант. Нет и никогда не считал. Или да, он красавчик. Где-то ошибается, но делает все правильно. Ну и еще один вариант. Я не украинец, просто посмотрю, как проголосуют. Кстати, очень много не украинцев нас смотрят сейчас, да, но тем не менее голосование идет. Больше 1000 голосов мы получили. Мирослав, давай смотри, понятное дело, что все от тебя ждут каких-то размышлений и правильный классический журналистский вопрос в твой адрес был бы там, как ты встретил санкции? Но давай все-таки с опроса начнем. Зеленский твой президент? Он для меня не был никогда моим президентом, потому что я выступал против него, митинг. Он моим президентом никогда не был. Я прекрасно помню день, когда... Ну, я уже понимал, в отличие там, от многих других, что он победит. Это было абсолютно понятно. Если бы я не разбирался, наверное, в политике сильно, я бы, возможно, тоже за него бы голосовал. Но для меня это был очень такой... Я в этот день был очень расстроенным. Я понимал, что человек, который абсолютно не дипломат, не может сегодня управлять государством и главное понять всю кухню, которая сегодня происходит в государстве, которая находится в состоянии войны. В любом случае на Донбассе были боевые действия, и то, как начал дальше вести себя Зеленский, как раз продемонстрировал, что он абсолютно не понимает политику. В принципе. В принципе и политику, и расклад сил в политике. Он стал совершать такие действия, которые потихоньку вели нас к полномасштабной войне. Смотри, я не хочу там быть и играть в хорошего доброго полицейского, но давай же как бы апеллировать к выбору народа. А народу нужен был не политик, потому что политики себя на тот момент дискредитировали. Я думаю, что такой, как Зеленский, мог бы победить практически в любой другой стране. Потому что это был проект, который был организован, его предвыборная кампания была организована еще за 5 лет до выборов. Был прекрасный сериал снят, где он играл то, каким он будет президентом. И люди подумали, что именно таким этот человек и будет президентом.
А когда он победил, я с этим смирился абсолютно. Я даже подумал, окей, впервые в истории Украины у нас появился человек, у которого полностью своя Верховная Рада. Ему не нужно чтобы проголосовать за какие-то законопроекты, их принять, ему не нужно уговаривать другие политические силы. То есть ему никто не подставит подножку под его планы и проекты. Я подумал, хорошо, прекрасно, что у тебя все твои министры. Такого еще не было в истории Украины. У тебя есть такие возможности, чтобы за год поменять нашу страну до неузнаваемости. И если чуть-чуть первое время он что-то старался полезное принять, потому что я считаю, даже там цифровизация Украины это неплохо. Плохо то, что это возглавил человек, который стал сегодня использовать это для собственного обогащения бизнеса, Михаил Федоров. Но в принципе это были неплохие шаги. Более того, я считал, что нужно там легализовать казино, легализовать там даже проституцию, если нужно. То есть уничтожить все сферы, на которых полиция, менты, правоохранительные органы, СБУшники зарабатывают деньги. Поэтому в этом плане я поддерживал Зеленского и считал, что у него для этого есть все возможности. Но что-то там пошло дальше не так. И стало понятно сразу, что он набрал туда людей, которые пришли просто обогащаться. И Зеленский оказался не добрый парень, а тоже человек, который пришел обогащаться. Более того, обогащаться таким образом, что Украине это вредило. Когда он, например, начал рассказывать, что он проводит реформу дорог, что он начинает большую стройку, и знаешь, я считал, что так не делают большую стройку, потому что очень хорошо, что ты влил кучу миллиардов долларов в строительство дорог, но кто-то это должен контролировать. Не могут это контролировать те же люди, которые занимались дорогами и до тебя и воровали на дорогах. Потому что если мы там поездим по Европе, здесь есть даже определенные службы, которые ездят и контролируют, где какая яма. А ты знаешь, в Украине можно проехать по яме, и эта яма будет еще и через год там стоять. Поэтому все его реформы оказались фикцией, которые не работают. Это был просто сплошной проект, на котором пилили средства из бюджета. Зеленский, который ввел санкции против Олешка, он как бы сделал себя мощнее с точки зрения управляемости вертикали, страны, режима, или наоборот, ослабил все. Потому что этот список последний, не дожидаясь пятницы, ну, дня сегодняшнего, да, мы в прямом эфире вот сейчас, не дожидаясь пятницы, прям вот в четверг, в попыхах, Арестович, Кость Бондаренко, Олешка, украинские граждане, которые там, не находятся на территории Украины, однако с Россией как не связаны никаким боком. И плюс, ну, для того, чтобы как-то так разбавить, некоторые блогеры, журналисты, общественные деятели, которые после полномасштабного вторжения переехали в Российскую Федерацию. Так сильнее страна стала после санкций против тебя. Страна стала слабее, именно страна и государство стало слабее, я стал сильнее, и Владимир Александрович стал также слабее, потому что я читал вчера даже посты людей, которые меня очень не любят, и они очень поддерживали власть, но они даже написали, что это довольно странно, когда президент обращает внимание на, пишут, какого-то там блогера. А ты, наверное, это тоже чувствовал, потому что если мы говорили раньше, что нас преследует Зеленский, и все говорили, наши оппоненты, да, кто тебя преследует, кому ты нужен, какой Зеленский, ты нужен тому президенту, это все там правоохранительные органы сами решили вдруг там сложить на вас разные уголовные дела сфальсифицированные. А здесь все-таки, блин, реально, президент страны взял ручку и поставил подпись под санкциями просто своих критиков в социальных сетях, чего никогда не было ранее, никогда в истории Украины. Разумеется, санкции были и до нас с тобой против разных блогеров. И уже тогда было понятно, что президент неадекватен. Почему? Потому что Зеленский подставляет свое окружение. Вводя санкции против всех подряд, против своих политических оппонентов, в том числе мощного политика и бизнесмена, как Порошенко, он делает все возможное для того, что когда он лишится власти, а власть не вечная в любом случае, продержится он еще 3 месяца, полгода, год или 5 лет, но власть закончится. И все эти методы, которые он использовал против своих оппонентов, будут использовать уже против него без зазрения совести. Потому что я думаю, ранее бы на там, Владимира Петрова из Исландии, на Наталью Мосейчук, там, на
Подоляка, на кого еще там, на Колю Тищенко, на Ермака никто бы никаких санкций не открывал, потому что сказали бы, ну это странно. Но сегодня они показали, что это норма, и такую же норму нужно будет провести, конечно же, по отношению к ним. Более того, когда против Зеленского ведут санкции, весь его 95-й квартал будет фактически заблокирован. И он сегодня подставил всех: Кошевого, Пикалова, которые должны были бы, как друзья президента, которые не находятся в офисе президента, ну, в самом вот этом помещении, как-то поговорить со своим другом и бизнес-партнером, что нам делать, когда власть не будет принадлежать тебе, когда не будет Олега Татарова, когда не будет Ермака. Как нам бизнес вести? Ты-то понятно, Владимир Александрович, ты заработал деньги вместе с Ермаком, вместе с Шефиром, ну а мы тут как бы на схемах всех не сидели. Ну, факт, там, Кошевой, Пикалов, они на схемах не сидели, они занимались дальше там производством ток-шоу, там, фильмов, да, они зарабатывали на дорогах и оружии. И вот чем им заниматься потом? Потому что проект, на который они посвятили всю свою жизнь, Зеленский похоронил. И это однозначно. Да они сами себя похоронили, подожди, Когда ну всплывет это... вся информация про коррупцию, про все, когда телемарафона не будет, вести дальше 95-й квартал будет Так невозможным. его сейчас невозможно смотреть. Ну, Не, ну и сейчас есть люди, которые его смотрят, потому что его демонстрируют по телевидению и проводятся концерты, и туда нагоняют бюджетников, сотрудников СБУ, их жен, любовниц и так дальше. А далее это проводить будет невозможно. Поэтому президент подставляет прежде всего своих друзей детства, и я надеюсь, эти друзья детства это понимают. Если не понимают, то они полные идиоты. ну Потому так они что ничего не могут их... сделать, Мирослав. Ну, ну, А? ну, они ничего не могут сделать. Ну, какие там друзья детства? Ну что, мы сколько раз видели, да, вот единственный, Вот, кто вышел, смотри, из-за того, что они вышел ничего не сухим могут из воды, сделать. единственный кто, это вот Шефир. И то там Мгм. оказалась история, что второй Шефир, брат, да, не тот, который помощником был, в которого стреляли, а брат, он тоже какой-то как-то изменил мнение о войне, изменил о происходящем, о власти. И говорит, вот сидит там в Германии такой-сякой. А тоже были «Не разлей вода», сериалы снимались, «Сваты», другие программы, фильмы. То есть это же везде братья Шефира и Зеленский. Нет этих людей больше. Но яхты есть. Смотри, они могли выбрать путь, как один из братьев Шефир, могли выбрать наш путь, но они выбрали путь молчать и поддерживать дальше Зеленского. И про кого там недавно Кошевой шутил, я уже забыл. Про Кличка или про Гончаренко. Он про кого-то же там видео записал свое. Про Кличка, по-моему, да? Вот у меня из памяти выбило, про кого он записал видео шутливое. А вот не тем он занимается. Вот не тем он занимается, потому что вот я всегда спрашиваю, почему никто из друзей президента не мобилизирован сегодня, ни в армии, сегодня не служит. Никто. Ни один человек из ближайшего окружения. Они записывают видео. Кума Владимира Зеленского, Елена Кравец, получила там 2 года назад тендер на 1 миллион долларов на съемку своего ток-шоу. Ну, просто потому что она кума президента, а бюджет резиновый. Это во время войны. Я уже тогда начал записывать, когда еще находился в Киеве, и этим возмущаться для меня, вот после того, как я узнал, во время войны, когда погибают люди, когда нет денег на армию, солдаты везде просят донаты. И тут президент такой, у меня есть в бюджете 1 миллион долларов для кумы, пусть ток-шоу снимает развлекательное. Это уже продемонстрировало просто, что никакой победы, никаких границ 91 года, 2014 года и 22 года быть не может, потому что власть не собирается побеждать. Нет, власть не может победить, потому что победить как? Да? Во-первых, победить кого, а во-вторых, победить как? Вообще, мне кажется, что это какая-то такая история с санкциями, такая дымовая завеса, и много таких очень дымовых завес запустили в информационное пространство. Ведь как журналист я смотрю на определенные, ну, как бы пас, кто кому отдал, заявление. Ну, вот просто, это элементарно, это все за вчера. Выходит МИД Российской Федерации, говорит, Украина никогда не будет в границах 91 года. Выходит Рубио, говорит, Украина не будет в границах 91 года. Где наши заявления? Где Бойкий и Тихий из Министерства иностранных дел? Сибига, который там чуть ли не сразу вот пост какое-то заявление. Все как в рот воды набрали. Сделка ресурсная
дали разнарядку, сейчас ходят по всем площадкам, которые остались, подконтрольны или зависимы, или как-то сопричастны с властью, потому что других нет. И говорят о том, как это круто. Сделка. То есть ответить на заявление они не могут, а сделку продвигают. Из этого молчания я делаю простой вывод. Ну, просто вот это на поверхности лежит. Значит, уже договорились о границах, а сделка это часть договоренностей. Знаешь, они боятся очень главную претензию. Зачем было в 22 году отказываться дважды от переговоров с Россией и не заключить мирные договоренности с намного лучшими условиями, чем сегодня? И дальше, вот смотри, были переговоры весной 2022 года, и летом Зеленский из них вышел. Если бы мы летом или где-то до осени заключили с Россией мир, мы на то время удачно отбили российскую атаку, мы на тот момент не проводили масштабную насильственную мобилизацию, мы не подрывали доверие граждан Украины к своему государству, мы масштабно не обворовывали своих граждан, я имею в виду, мы это государство, мы не обворовывали своих граждан, чтобы они там выехали за границу, либо купили себе право на жизнь, а не в окопе умереть. И вот я стал ненавидеть Зеленского, когда вот у меня умер близкий человек, погиб. И я подумал, он погиб в декабре, а если бы летом Зеленский не вышел с переговоров и заключил мирный договор, а затем еще в октябре Путин через Эрдогана предлагал снова Зеленскому выйти на переговоры, те отказались, сказали, мы будем дальше воевать, мы вернем все границы, то сотни тысяч человек были бы живы. Были бы живы дети в Одессе, были бы живы дети в Кривом Рогу, были бы живы дети в Киеве, были бы живы женщины, мужчины, молодые парни, которые уже никогда не увидят следующий день. Однозначно, в их смерти виновата Российская Федерация. Но Зеленский мог все это остановить, но не захотел. Почему? Потому что тогда он посчитал, не выиграл бы выборы. Он решил рискнуть всем, рискнуть чужими жизнями, но не жизнями своих близких, своих друзей с 95-го квартала, нет, их жизнями он не рискнул ни на каплю. Он решил рискнуть нашими жизнями, и даже те украинцы, которые уехали, как мы с тобой, их обвиняют, почему вы выехали и не захотели погибнуть за вечную власть Владимира Александровича. Как вы посмели вообще? И это в основном говорят люди, которые имеют бронь от мобилизации, все пропагандисты офиса президента. Я вот постоянно, как только кто-то там хвалит Зеленского в Фейсбуке, читаю какой-то эксперт, политтехнолог, бизнесмен, я спрашиваю, почему ты не служишь? И на этом все заканчивается, меня либо блокируют, либо игнорируют. Это то же самое касается, например, жены главы «Украинской правды» Севгиль Мусаевой, блогера известного сегодня теперь тоже в Ютубе, который не служит, не мобилизирован. Я его спросил тогда, просто пришел по-нормальному, спрашиваю, почему «Украинская правда» про меня, твоей жены, написала статью, просто скопировала этот бред СБУ, что я такой преступник, но не взяла, согласно журналистских стандартов, у меня комментарии. Он говорит, ты приедь в Украину и дашь нам комментарий. Я думаю, ах ты, окей, окей, я приеду, говорю, приеду. Только ты, скорее всего, к тому моменту уже выедешь. И все эти люди имеют бронь, они гуляют, они устраивают вечеринки «Украинская правда». Ты посмотри, вот эта вечеринка «Украинская правда». Кто не знает, издание «Украинская правда» 2 недели назад устроили масштабную вечеринку в центре Киева, праздновали свое 25-летие. Пили, гуляли там публично, у них был концерт с певцами. То есть элита наслаждается, причем даже этого не скрывая. Каждый из них имеет бронь, ни у кого родственники не попали на фронт. Там больше всех счастлива была такая себе Наталья Лигачева из «Детектор Медиа», которая там выпила несколько бутылок водки и вискаря бесплатного. И у нее есть, например, дочка, у дочери есть мужчина, он не служит. Он тоже где-то работает в каком-то грантовом издании, имеет бронь. То есть там в украинском государстве целая элита, для которой война выгодна, потому что война их никак не касается. Просто, ну никак. Я не понимаю, что как только война закончится, их доходы тоже закончатся.
А то, что люди где-то погибают, им плевать абсолютно. И если ты говоришь о том, что люди другие погибают, зря, потому что все жизни, которые мы потеряли со средины 2022 года, они потеряны зря. Эти люди могли сегодня жить, радоваться жизни, возможно, уехать навсегда из Украины или остаться в Украине. Но главное жить и наслаждаться жизнью. Сегодня эти люди все в земле лежат. Когда на меня ввели санкции, в тексте я вспомнил, что сегодня государство, Кабмин Зеленского строит под Киевом военный мемориал, военное кладбище. Во-первых, против этого кладбища выступали местные жители села, потому что они не хотят, во-первых, чтобы вырубали несколько гектаров леса, и потом их дома будут в воде. Во-вторых, власть решила вырубать несколько гектаров леса и заработать на лесе. В-третьих, местные жители села против, чтобы возле их домов построили крематорий. Когда мы посмотрели на этот проект, то оказалось, что там не просто военное кладбище, там будет ресторан, отель, то есть чистый комплекс от Кабмина Украины. Потом, когда всплыла год назад или полгода назад информация, что тендер на строительство кладбища выиграла фирма, которая никогда ничего не строила и которой там несколько месяцев от роду, все СМИ, все активисты, все вот эти бравые люди за правое дело, патриоты промолчали. Просто промолчали. В том числе некоторые известные из наскорпуса, которые раньше свинки кидали там из-за свинарчуков, а тут молчат. Просто закрыли рот и молчат. Им же А квартиры почему? выделили. Из-за того, А? что задобрили, или из-за того, что... Из-за того, что они также, я считаю, зарабатывают на войне, на определенных схемах, поэтому ты не лезь в наши дела, а мы не лезем в твои дела. То есть, почему Стерненко не критикует чего-либо? Потому что ему скажут, слушай, ты занимаешься там производством дронов, сбутом дронов, зарабатываешь миллионы, покупаешь автомобиль за 300 тысяч долларов, не лезь в наши дела. И так построено все сегодня в украинском государстве. А люди, которые молчат, также как-то наживаются. Кто-то получает гранты, кто-то еще... Ты гранты получаешь американские, так будешь вякать, мы поговорим там с послом США, и тебе гранты прикроют. Как бы, то есть все так устроено. И вот стало известно, то есть, что несколько миллиардов гривен власть во время войны распиливает фактически на трупах. Потому что строительство сейчас, когда еще и так солдаты постоянно гибнут, и солдат хоронят в основном родственники по селам, поближе к себе. То есть это сейчас не актуально тратить несколько миллиардов гривен на строительство кладбища. Ну, не актуально просто. Более того, что интересно, там кладбище сказали на 1 000 000 человек. И когда узнали, что кладбище на 1 000 000 человек, многие ужаснулись. Подождите, военное кладбище на 1 000 000 человек. Вы же Причем говорите, тут там очень, 30 тысяч. очень важный нюанс по поводу этого кладбища. Его будут использовать, ну, понятно, там для захоронений там, героев каких-то, ну, вот, как честь, да, быть похороненным Да. на этом кладбище. Однако, большинство площади будет использовано для неопознанных, неверифицированных тел вперемешку, которые поступают с поля боя. Сейчас на самом деле это скандал, о котором никто не говорит. Там, да, очень редко кто поднимает эти моменты, что приходит родственникам тела, а это не он, ну, не их родственник. И люди пытаются чего-то добиться, а ты ничего не добьешься в этой системе. Тема очень непопулярная, тема очень такая, ну, понятно, ну, такая очень щемливая, да, щемит постоянно, и все как так отмахиваются, ну, и ничего не могут доказать. В плане вот как бы доказать, найти свое тело. А может он живой, а мы должны его хоронить. А почему мы должны хоронить чужого? И вот это когда вперемешку все в пакете, да, вот это вот с почестями будет захоронено скопом, в том числе на этом новом кладбище. Такой план. Поэтому миллионы цифра, поэтому, собственно, и вот такая история. Так что люди сделали? Местные начали митинговать, постоянно митинговали. Телеграм-каналы политтехнолога Ермака Владимира Петрова оскорблял Володя Петров всех местных жителей села, которые выступали против.
что говорит о том, что заинтересованы в его строительстве именно Ермак и офис президента, не только там какие-то люди в Кабмине. То есть зарабатывают конкретно деньги на трупах. И что интересно, меня просто удивило, 2 недели назад заявили, что еще кладбище не достроили, не построили. Но вот эти останки, они уже сейчас хоронят на этой территории. Для чего? Чтобы когда местные жители снова будут выходить против строительства данного объекта, сказали: вы что, тут уже герои похоронены. Мы не можем остановить строительство, которое уничтожит вашу жизнь в вашем селе, где вы спокойно раньше жили. Ну, я бы тоже не захотел, чтобы возле моего дома был крематорий. Ну, мне какая выгода от этого? Вы, понятно, вы власть, будете зарабатывать миллионы долларов на трупах, на сожжении военных, которых послали погибать. А что моим детям будет? Они будут дышать просто пеплом? Зачем это? И это ужас, который не поднимается сегодня, действительно поднимается только нами, людьми, против которых Зеленский ввел санкции. И именно из-за этого, я считаю, на нас Зеленский санкции и ввел. Основная также причина, которую мне сказали, что на меня ввели санкции, именно Зеленский согласовал мое имя, когда я стал в Твиттере, Викс Илона Маска, публиковать посты на английском языке для англоязычной аудитории. Тем самым посты собрали миллионы просмотров. Я публиковал там информацию про все окружение Зеленского, которые задвигают антитрамповские тезисы и работают в компании антитрамп. Я стал публиковать полностью все жуткие видео насильственной мобилизации в Украине, что подрывает отношение к Украине как к демократическому государству. Тем самым я подтверждал тезисы Венса, который сказал Зеленскому, что у вас насильственная мобилизация, люди воевать не хотят, а Зеленский возмутился. И ряд других вопросов. Это стало собирать миллионы просмотров. Все, этот удар оказывается для них очень-очень болезненным. Подожди, И я я когда об слышал этом узнал, я версию, понимаю, что нужно продолжать. версию слышал, и это прям, ну, прям. Сначала даже там какой-то ролик сварганили, но я слышал раньше. Как говорится. Вообще странная история, хочу, чтобы ты тоже прокомментировал. Вот когда вводили санкции в том пакете, где был я и Карасев, это было 2 недели назад, да? 2-3, ну, в общем, 2-3 недели, 17 числа апреля. Ну, как-то никто ни сном, ни духом. Это было спонтанно. В смысле? Причем там еще было 2 Карасева, то есть, да, Карасев, который, ну, российский, в России сейчас выступает, и, ну, украинец наш Вадим Юрьевич. То есть вообще все как-то так немножко, какие-то люди непонятные, странные. Все в основном, основная масса, все россияне, все работают там. Пустили даже такую штуку после, в первые дни, когда все, конечно, переполошились, там начали вот эти все врубаться, вот эти ограничения, даже вот такую тему, что да это по ошибке. Ну это просто кто-то отомстил, кто-то там внес в список. То есть он не в курсе, против кого он вводит санкции сам, Зеленский, и просто Идиот. подмахнул. Прости, это вот такая тема постоянно проскакивает. Когда ты говоришь, Зеленский ворует, они такие: да он не понимает, то его окружение, все, царь не виноват, это все бояре там, он добрый. Я говорю: смотрите, добрый человек не смог бы построить самую крупную кинокомпанию в Восточной Европе. Это очень умный человек, который умеет зарабатывать деньги и их хорошо считает. И сейчас он считает очень хорошо деньги и видит, кто ему угрожает в будущем зарабатывать эти деньги. Это там Мирослав Олешко, это там Арестович, это ты, это там даже Петр Порошенко. И это очень интересный момент, что некоторые люди, наоборот, согласились с Зеленским вести абсолютно нейтральную позицию во время военных действий. Да, там, они встретились в 22 году с Порошенко. Порошенко его после этого не критиковал вообще. Если посмотреть все его международные выступления, он там поддерживал Зеленского. То есть, казалось бы, это невозможно, чтобы Зеленский вел против него санкции. Нет, он все равно вводит против него санкции. Он начинает лупасить его старшего сына, что он ухылян, публиковать все это в своих телеграм-каналах и так дальше. То есть, ну, абсолютно неадекватный человек, который, ну, похож на такого, знаешь, вот именно забитого уже диктатора, который вот видит везде врагов, и нужно вот всех атаковать, даже вот тех,
кого не нужно логически трогать. Потому что, когда он ввел санкции против Порошенко, он все равно в любом случае открыл ему возможность его критиковать, влить и сказал, что мира между нами нет. Вот так вот, Нет, ну в чем поэтому... вопрос? То есть я помню вот те санкции, потом дальше были промежуточные, там только были русские, там Куклачев, великий, это прям национальная угроза, ну там Джигурда, Куклачев, то есть и котики, наверное, тоже под санкциями Куклачева украинскими. Ну, а потом была определенная пауза. И вот эта пауза, она была связана, потому что эти санкции, которые вот сейчас ввел Зеленский, вот эти вчерашние, М. их должны были вводить на прошлой неделе, в пятницу, но там Папа Римский, там вот эти визиты, там, судя по всему, было не до того. Хотя это дело недолгое, но тем не менее. И это все перенесли сюда. То есть 2 недели фактически, а буквально позавчера все четко сказали, что Арестович, Кость Бондаренко, Олежка будут под санкциями. То есть птички донесли, нашептали, было рабочее совещание, и четко по рабочему совещанию все фамилии подтвердились. То есть были сливы. И меня волнует вопрос, тогда сливов не было, а сейчас вот уже сливы пошли. То есть и конкретно человек знал там за сутки, за двое, а может там за неделю, за две, что против него будут санкции. Вот я, например, не знал. А эта категория, ну, категория знала. Что ты скажешь по этому поводу и как отнесешься к теории, что Олежка, Арестович, Бондаренко, ну там еще Мосейчук каким-то боком, это российская проплаченная сетка, целью которой является свергнуть власть в Украине, уничтожить строй конституционный, которая финансируется из Кремля, какой-то из башен, которая платит там всем за интервью, за появление, за проявление, бешеный ресурс имеет материальный. И Извини, перебью тебя. У тебя есть этот Land Rover за 300 тысяч долларов бронированный? вообще У тебя нет. вот миллион подписчиков почти. Ну ты хорошо, ты можешь не Land Rover купить, я не знаю, тогда не знаю, новый Land Cruiser 300, тогда подешевле чуть-чуть. Есть? Нет, Просто я такого у сегодня меня нет. прочитал у патриотов украинских, так сказать, зеленых патриотов, что если у тебя миллион, 2 миллиона подписчиков в Ютубе, ты можешь позволить себе купить новый Land Rover бронированный за 300 тысяч долларов. Поэтому Охренеть. я Охренеть. подумал, просто ты обладатель, тоже скрываешь, как Сергей Стерненко, свой автомобиль. Вообще Может, там нет. Феррари, да. А, Смотри, я считаю Владимира Зеленского наркоманом в прямом смысле слова. Я говорил, что он наркоман сразу, как только он стал баллотироваться на выборы. Аргументированно он побоялся пройти независимое обследование на тест на наркотики. Тогда Владимир Кличко это предложил, тем не менее Зеленский отказался. Абсолютно всем известно, что это наркоман. Почему? Я сегодня даже понимаю, что он наркоман. Потому что только человек, который нюхает по полной программе, я Владимиру Александровичу советую нюхать поменьше, потому что дырки в носу будут все-таки. И, понимаешь, человек, который всю жизнь выступал в Москве, записывал фильмы с Киркоровым, который сейчас, в 2021 году, за 3 месяца до наступления российских войск на Украину, продал свой новый сезон «Сватов» на государственное российское телевидение, когда уже была как бы война с Россией, Крым оккупирован, Донбасс оккупирован, он дальше продолжал торговать с Российской Федерацией через подставные там европейские компании своими проектами «Квартал 95». А, и сейчас все российские сериалы, российские, ну, будем считать российскими сериалами, сериалы Владимира Зеленского сегодня доступны на российских онлайн-кинотеатрах, их можно посмотреть. То есть американские фильмы недоступны на там Кинопоиске, там Яндекс онлайн, там, но фильмы Зеленского доступны с его участием, причем даже. И вот этот наркоман рассказывает, что он не российский агент, который всю жизнь зарабатывал рубли, который был в России как у себя дома, который даже в 2021 году торговал с Российской Федерацией. Он рассказывает, что я, человек, который в жизни никогда не был в России, никогда. Ну, я не был фанатом российских политиков, российского президента, не зарабатывал в жизни в рублях, что я российский агент. Более того, ну, я считаю, что все, кто за Россию в 2022 году даже сделали выборы и поехали в Российскую Федерацию. Все, кто не за Россию, остались в Украине и затем выехали в Европу. Ну, вы остались, думая, что... Понимаешь, реально в 2022 году
казалось, что окей, вот я был очень расстроен, потому что в 2021 году Зеленский уже был на пороге импичмента, был на пороге того, что могут случиться точно перевыборы в Верховную Раду. После этого фактически власть он потеряет без Верховной Рады. Но Владимир Путин ему просто сделал самый грандиозный подарок. Поэтому, когда Зеленский плачется про полномасштабную войну, это наглая ложь, потому что полномасштабная война — это лучший подарок в его жизни, который просто с 20% рейтинга увеличил его до 80%. И для меня, когда я смотрел, как вырос рейтинг Зеленского в 2022 году, я из-за этого, конечно же, расстроился, но я подумал, окей, ты сегодня президент, так, к сожалению, случилось. Не повезло стране, но если ты выступаешь на видео и говоришь с тем, что мы забываем старые обиды, идем вместе, то так, все такое окей. Да не окей, Ярослав. Я Да вот ну, честно не критиковал его несколько месяцев, до тех пор, пока не увидел, как начинаются снова дерибаны. Дерибаны те же самые, тех же самых людей из окружения Зеленского. Сори, мобилизировать простых людей на фронт, а самому дальше зарабатывать бабки. Давай вспомним прекрасную историю, что когда всплыло, что Резников зарабатывает на яйцах, Резников вышел и сказал, что это все пропаганда и да, вранье. российская, да. Зеленский его сразу не уволил, не было никаких арестов, санкций никаких не наложили. То есть Олежка, который просто посты в Твиттере пишет и обращается к Илону Маску, это человек, против которого вводят санкции, а человек, который грабил на крови военных, и недавно НАБУ опубликовали информацию, что действительно на яйцах и другом продовольствии в армии разворовали 730 миллионов гривен, 20 миллионов долларов, и это было при Резникове, то есть Резников врал, и никакой реакции. Я недавно Резникова видел, что он в Мюнхен ездил с делегацией Зеленского вместе. То есть моя и твоя проблема, проблема даже Арестовича, проблема всех остальных, против кого Зеленский вводит санкции, что мы не были вместе с ним в команде дальше, не воровали с ним деньги, не распиливали бюджеты и не воровали на крови. Это, ну, он считает, что мы из-за этого предатели. А если мы и не воровали, то мы должны были бы об этом молчать. Но так Смотри, не по выйдет. Я никогда поводу... не буду молчать, когда какой-то наркоман, прикрываясь войной, сидит у власти дальше и зарабатывает деньги, пока простые парни моего же возраста погибают на фронте. Потому что я видел вдов, я видел матерей, я видел, что с женщинами происходит после того, как они хоронят своих мужей и сыновей. Зеленский не видел, ему этого не понять. Так само, как не понять, что такое, когда твои родители, когда твои близкие находятся под обстрелами, потому что своих родителей он с Кривого Рога вывез, других людей он оставил. Никакой эвакуации в Мариуполе не было, несмотря на то, что его предупреждали США до последнего, что будет полномасштабное наступление. Да о чем речь? Он даже сотрудников офиса президента, всех, которые есть там, клерки, не клерки, он не предупредил, что действительно будет наступление. Люди не знали. Но зато можно посмотреть, Стефанчук, остальные были в курсе, поэтому повывозили свои семьи наперед. Но все люди, которые работали на государство, на Зеленского, также не были предупреждены Я могу и подтвердить погибли твои из-за слова, потому этого. что, ну, у меня ограниченный круг был, ну, вот этих селебритис, которые селеба принято называть, украинский там шоу-бизнес, так вот, общения личного не так много, но вот так я так отследил некоторые только позиции, и вот как-то так удивительно получается. Там пошли вот эти интервью, немножко оклемалась Украина после вторжения вот этого, ну, ужаса февраля того. Ока. Да, то есть, и так, знаешь, как-то так я смотрю, ой, а один в отпуске в феврале был где-то, а второй тоже в отпуске. А я так, Тищенко в Таиланде. а я так сижу и думаю, а чё в отпуске? Подождите. А вот февраль, время отпусков, наверное. Причем, наверное, самый сезон. Там, если Испания, то это разгар. Да, вот, например, Испания. То есть это же разгар в феврале поехать в Испанию. Там же море, пляжи, там действительно гоняются горящие туры, курорты. Все как-то по отпускам, там один, второй, третий, ну вот эти люди, да. А потом немножко начали пазлы складываться, потому что была какая-то линия, по которой всех предупредили, а всех остальных нет. Всех остальных кинули, вот, получается, бороться как кто может. По поводу санкций давай точку поставим. Понятно, что это все очень интересно, о том, что сетка, которая там заговорщики, вот эта могучая кучка. Арестович пишет.
публикует пост подполковника Романа Ковалева. Длинный пост, все зачитывать не буду. Говорит, что, конечно, там, можно относиться к людям по-разному. И делает упор на то, что нет в законе про санкции возможности вводить санкции против граждан Украины. Нет этого. Нет. Если там судить, то надо как бы судить. За что? За что-то. То есть, ну вот так выписано все. Он это долго расписывает. В общем, я итог зачитаю. Значит, пользуясь принципами офицерской чести и справедливости, а также узами нашей с Арестовичем 30-летней дружбы, хочу заявить следующее. Не имея другого пути и ресурсов для того, чтобы как-то привлечь внимание общества к вот этому ужасному нарушению фундаментальных принципов прав и свобод гражданина, с целью заявить свою решительную позицию и протест против беспредела власти и недопущения условий для превращения СНБО в карательный орган политиков, ну и так далее, и так далее. Короче, он, подполковник Ковалев Роман Анатольевич, отказывается от госнаграды орден Богдана Хмельницкого третьей степени, которую в 24 году, 12 числа, он получил из рук президента. То есть военные от орденов отказываются. Потому что, ну что он, сильно популярный этот Роман Ковалев. Ну, там кто-то его знает, да, то есть там Facebook военный. Подполковник, ну как нормальный воюющий, не вот этот, который барбершопный. Он берет свой орден, который в декабре получил, и кладет на стол. Потому что протестует против вот этого решения. Понятно, что там Арестович, у него есть честь у этого Романа Ковалева, поэтому он так поступает. Показательный пример. Показательный, но это один пример на миллион. А другие получают ордена, и на этом все. Ну, если говорить серьезно, против нас ввели санкции, потому что власть понимает, что, скорее всего, будут выборы, и они хотят заблокировать доступ ко всем площадкам оппозиционных блогеров. Я абсолютно уверен, что те, кто думает, что против них сегодня санкции не ведут, против них ведут также, особенно когда объявят о выборах. Вот когда точно станет, что сейчас через 3-4 месяца будут выборы, поводят санкции так масштабно, что даже те, кто где-то смеялись и радовались, что санкции вводят против нас, они ужаснутся. Потому что стоит также понимать, что действительно против граждан Украины санкции нельзя вводить, если бы нас не признали бы с тобой террористами. То есть вот есть судебное решение, мы как-то связаны с терроризмом, мы там финансировали терроризм, и вот так можно ввести санкции лишь по этой статье финансирования терроризма против граждан Украины Так можно мы не ввести санкции. финансировали Единственная причина. ничего не финансировали. Ну, так против нас нету даже таких уголовных дел. То есть против нас ввели санкции, логично, то теперь еще на уголовные дела должны быть, финансирование терроризма, да. Но этого нету. Нету ни против, даже против Порошенко. То есть эта статья тоже должна быть на нем. Но ты же видишь, когда Порошенко пошел в суд и спросил, а за что против меня ввели санкции, представитель РНБО сказал, мы предупредительно ввели, просто вы ничего не совершили, но мы посчитали, что вы что-то совершите в будущем, и мы решили против вас завести санкции, заблокировать вам все счета. Мы просто А, решили, что вдруг вы будете баллотироваться на выборы, а оно нам не на надо. всякий случай, да. На всякий случай. Я думаю, против нас, если вот в будущем, если бы мы пошли в суд, была возможность, нам бы сказали что-то в этом же роде. То есть какую-то чушь абсолютно несусветную. Но, знаешь, время все рассудит по своим местам. И ты, когда вспоминал историю о том, что как-то они знали, то мы же помним интервью Гордона, где он сказал, что его Ахметов предупредил о том, что будет война, и Гордон выехал и вывез своих родителей. То есть все олигархи украинские, приближенные к Зеленскому, знали, что будет полномасштабное наступление. Ахметов за неделю до этого приехал в Мариуполь, Заложил фундамент пожал университета, людям руки, да. пожелал хорошего настроения и уехал, зная, что скоро этот город будут бомбить. И Зеленский знал, он никого не эвакуировал, никого. Люди, когда война началась, просто были в оцеплении, не могли ни выехать, ни заехать в город, чтобы вывести своих близких, ничего. Людей кинули.
Так само, как сейчас скинули людей в Сумах и в Днепропетровской области, где объявили уже, вот Зеленский уже добился того, ну, знаешь, вот зачем на телевидении и в СМИ украинских продажных обсуждать, что ну, у нас уже война на территории Днепропетровской области, и там эвакуация проходит. Лучше пообсуждать Арестовича, Олежка и героя Стерненко, который выжил. И сейчас людей, которых эвакуируют из Днепропетровской области, это эвакуация за счет волонтеров. Волонтеры сами какие-то люди на добровольных началах, которым жалко людей на, вот на этих территориях, уже еще не оккупированных. Подожди, так это принудительная эвакуация. Значит, местные должны выделять деньги, средства на Ну автобусы. смотри, насколько я все разы видел, государство выделяет деньги на поезд. То есть вот Сергей Лещенко прислал вагон, овец загрузили и на вокзале Киева высадили. А дальше делай, что хочешь. Я всегда с 22 года кричал, что меня шокирует, что власть строит дороги, но не строит модульные дома для беженцев. Хорошие модульные дома, в которых можно будет жить. Есть сейчас в Украине очень распространен бизнес отелей с модульными домами. Это прекрасное место для жизни. Это настоящий дом, просто модульный, его быстро поставить, оборудовать и так дальше. Можно было бы там поселить людей, дать им новый дом на время проведения войны. Вы же остановили войну не за месяц, не за два, война уже третий год идет, четвертый. Ничего этого не было сделано. Деньги ушли на дерибан. Хотя можно было сколько домов построить. Скольким людям дать место для жизни, чтобы они не уехали из Украины навсегда в Европу. Кто-то в Россию. Когда обвиняют каких-то граждан Украины, которые уехали в Россию, то нужно обвинять самого Зеленского. Потому что если бы он этим людям предложил альтернативу, то люди бы не уехали. Ни в Европу, ни в Россию, ни в какую-либо другую страну, где им, хотя в России также никакой помощи людям не предоставляли толком и людей кидали. Об этом говорят даже люди, которые там вещают на российскую там, аудиторию, именно такие российские даже блогеры, которых я слушал, которые, ну, абсолютно пророссийские, но они признают, что их государство ничего также не сделало. А вот Европа помогла. И вопрос, почему Украина и украинское государство не помогло, обладая ресурсами. Я вот смотрел недавно аж Богдана Бенюка, и я также всегда возмущался, зачем нам сейчас художественные фильмы выделять на это бюджеты. Для Мгм. чего? Не, я понимаю, фильмы нужны, я понимаю, что любое государство, там многие страны спонсируют, дают помощь для художников, чтобы они творили отечественное кино, и это в той же России также происходит. Но у нас бюджет ограничен. Зачем нам это сегодня? И вот Богдана Пенюка спрашивает, а что вы думаете о Зеленском? Он говорит, ой, да мне там бюджет подкинули, буду главную роль в 2 фильмах играть. Да. Можно за эти деньги вместо фильмов было построить дома для жителей Запорожья, переселить оттуда жителей, семьи с детьми, дать им новый дом. Более того, главное, гарантировать этим людям, которых переселяют, что их мужей не будут мобилизировать, потому что люди остаются под обстрелами, потому что боятся проезжать блокпосты. И люди рискуют своей жизнью из-за этого. И это очень печально. Мирослав, а что не так с этим покушением на Стерненко? Как ты О, видишь эту знаешь, ситуацию? это ж мой любимый герой. Первое, я хочу сказать, что я никогда не поддерживал Сергея Стерненко в жизни. Никогда. Я всегда считал его убийцей, наркобарыгой, и человеком, который должен сидеть, потому что человек, который прикрывается вот национализмом украинским, он его просто дискредитирует. То есть вот вся мерзость, всі бандити, які тільки можуть бути, они назвали себя украинскими националистами в 21 веке и начали на этом зарабатывать деньги. Что я думаю? Сергей Стерненко агент СБУ. Со времен, когда он торговал, помогал торговать наркотиками, прикрывал наркобарыг. Его поймали, взяли на крючок, так как взяли многих остальных. Более того, взяли таки Ганова, с которым он тогда дружил. После этого Стерненко местного депутата в Одессе поймал, побил, закинул в багажник, вывез. Они привезли его на какие-то гаражи, там они его били, пытали, выдергивали ногти и стреляли возле его уха.
После этого они забрали его кошелек с деньгами. То есть все это абсолютно доказано, потому что в суде за это суд вынес приговор, Стерненко посадили, и он вышел из тюрьмы только благодаря тому, что договорился с Андреем Ермаком. Встреча с Ермаком у него проходила в Одессе. После этого он забыл фамилию Ермак и просто ее больше не упоминает. Затем он в состоянии нестабильной психики накинулся на двух парней, которые подошли к нему там поговорить там по-пацански возле его дома. То есть он сам рассказывал, что я вижу, идет два тела в темноте, и я достаю нож. Я всегда логически спрашиваю защитников Стерненко: смотрите, если вы увидите, вот вы такие пацаны, боксеры, там, знаешь, такие спортивные, да, и вы видите, что какой-то тип достал нож. Ну, понятное дело, что вы будете, наверное, реагировать на это и бить его. Ну, где-то так и случилось. И дальше Стерненко побежал за безоружным парнем и добил его. В любой стране, в любом государстве, даже в Америке. Просто вот эти патриотики со Стерненко прикрываются, что самозащита, вот в Америке можно самозащищаться. В Америке, если ты догонишь человека, который убегает, и будешь ему в спину стрелять, ты будешь отвечать. Особенно если человек безоружный был. Еще не на твоей территории, то есть он был на нейтральной территории. Ты за ним по улице общественной бегал. И ты его добил. И он же сам об этом признал. Он сразу запустил стрим, там бедный парень умирает, который был солдатом, по-моему, Атошником, да. атошником, да. Он умирает, и Стерненко говорит: вот у меня нож, я нож достал. Затем он говорит, что у него ножа не было через день уже. Когда понял, что фигню спорол, говорит: ножа нет, нет у меня ножика. Это был у них нож, а я у них лезвием взял нож и вот так выдернул и ударил в ответ. Ну просто герой. Ну, просто вот какой-то блокбастер. Рэмбо. Рэмбо, да. Более того, это человек, который записывал русский рэп. Я все понимаю, были другие взгляды, все такое, он жил в Одессе, но он записывал русский рэп. То есть вот по современным меркам сегодня, было бы Стерненку 16-17 лет, как тогда, то его бы побили. Поэтому очень лицемерно, когда Сергей Стерненко сегодня не заступается за маленьких мальчиков, 12-летних, которых бьют за то, что они слушали русский рэп. Это лицемерно. А, И вот тогда, в тот момент, службе безопасности решили лепить из Стерненко такой политический проект. То есть пацан, который ходил в Адубасе, неоригинальном, который одевал кроссовки китайские с рынка 7 километр, вдруг ни с того ни с сего одевает на себя пиджак, одевает очки и меняет полностью имидж. И такой же вот... Еще самое важное, он начинает дружить с грантажерами, которые получают гранты от USAID. В этот момент я также, когда это все наблюдал много лет назад, я понял, что вот мне даже с этими людьми не по пути, потому что рассказывать о том, что вы за все хорошее, вы за демократию, но вы поддерживаете бандита. Ну это факт, вы поддерживаете бандита. Сегодня, когда да, сегодня, когда Стерненко рассказывает, что вот женщина, ее завербовала ФСБ, мне так СБУ сказала, короче, там есть какие-то переписки, все дела. В 2018 году Стерненко, в 2019 Стерненко поддержал, нет, 2020 год Стерненко поддерживает людей, которых обвиняют в покушении, в убийстве Шеремета. Эти люди также были все завербованы СБУ. Их СБУ использовали в темную, подставили. И как они рассказывали своим адвокатам, а некоторые из этих троих с адвокатами общались честно, а некоторые адвокатам своим врали. Поэтому некоторые адвокаты уже не хотели с ними работать. И они рассказывают, что нас также подставили. Нам сказали, что нам нужно положить там взрывчатку под какого-то врага, предателя, родины, российского агента. И сейчас мы слышим от этой женщины, которая стреляла в Стерненко, что ей также рассказали, что Стерненко это предатель, какой-то там на Россию работает, на ФСБ. Та же самая схема. Берут людей патриотических. Эта женщина, фотографии опубликовали. Она обычная проукраинская женщина, которая любит свою страну. То есть Переписка ее на обдурили. украинском была. Более того, это нужно, я не знаю,
Когда рассказывают СБУшники, сейчас руководство СБУ, что ей деньги ФСБ перечислили на карточку, там, Монобанка или Привата, вы что, с ума посходили вообще? Подождите, а кто перечислил? Мне интересно, с какого счета? Ну, типа, с России нельзя получить на свой украинский счет, это, ну, оно заблокировано, это невозможно получить, не отправить в Россию деньги, не получить с России на украинский счет. Невозможно. То есть, ну, что вы парите вообще? То есть, ну, мы понимаем, что если бы это было проведение российской операции, деньги бы человек получил бы только наличкой или в криптовалюте, либо наличкой. Если это женщина такого возраста, и вы просто дали наличкой. И все. Так же самое случилось и со всеми... Так же самое случилось с Фарион. Тоже пацана кто-то использовал. И сейчас, скорее всего, когда этот парень молчит, ему передают через каналы, чтобы он молчал. Потому что, например, как поймали людей, которые убили Шеремета? Я в этом плане считаю, что Аваков молодец. Он, несмотря на все, расследовал все убийства, которые были совершены в Украине. В том числе и Бузины арестовал убийц, и также дело обстоит с Ну, так Шереметом. Как тогда потом их выпустили но все их равно. выпустил Ну, суд, подожди. их выпустила не полиция. Это, ну, все-таки разные вещи. То есть следователям респект, они провели свою работу, более того, провели свою работу против другого правоохранительного органа. И это очень круто. Вот я из этого всегда был против того, чтобы Авакова убрали, остался только Зеленский. Я считал, что ну все, вот тогда начнется диктатура. И мы никогда никакой правды уже не узнаем. Потому что должны быть какие-то люди во власти Зеленского, которые самостоятельны и в денежном плане, и в политическом. Ну, а сейчас все зависят от Зеленского и Ермака там. И как же следователи тогда вышли на этих ребяток? Двое таких людей, завербованных СБУ, подложили взрывчатку под автомобиль Ивано-Франковского такого бандита-бизнесмена, такого решалу. И эта взрывчатка, когда он сел в автомобиль, отвалилась одна машина, и он увидел, что-то грохнуло, короче, там под машиной. Он вышел, смотрит, взрывчатка лежит. Вызвал полицию, ДНК сняли, этих ребят арестовали, и все. И там их в СИЗО публиковали же аудиозаписи, тогда все же было. Как их убеждали, ты молчи, типа мы тебя выпустим. Их по итогу выпустили, они сегодня где-то там воюют. Как Сейчас так? же все, кто убивал, выполнял преступные действия, воровал, они сейчас все пошли в армию, потому что если ты служишь и ты солдат, то нельзя против тебя вести какие-то судебно-процессуальные действия. Но что забавно очень, если ты там, я не знаю, уйдешь с СЗЧ, и ты все равно военным, по сути, остаешься, тебя можно судить. А если ты человека убивал и ушел служить, тебя нельзя, как бы... То есть, ну, это вообще неадекватно. И мне кажется, первая версия, что Стерненко подставили, то есть Стерненко явно бы на такое не пошел бы, потому что это риск. Нафиг ему такой пиар нужен. Но мне кажется, Сергею перед тем, как будут выборы, и Зеленскому нужно, у него есть желание переизбраться, нужно Сергею Стерненко, а также на примере Сергея Стерненко всем остальным намекнуть, кому он должен быть благодарен. Потому что Стерненко уже 2 раза поблагодарил Зеленского за последние сутки. 2 раза. Еще главу СБУ поблагодарил. То есть А чё он он... с охраной ходит? Ну ладно, джип, ну, знаешь, деньги, понятно, волонтеры, деньги, это отдельная история, ты, в принципе, этого касался. Вот этого не могу понять. Если, ну, а что ему угрожает в цветущей патриотической Украине? Вот этого я не могу понять. То есть он же на помсту, ради Родины, с охраной, причем один впереди, другой сзади, водитель, все дела. Ну, слушай, так ездят вот эти там всякие, кто-то писал, Юрий Бойко и какие-то там народные депутаты, причем такие еще с тех лет. Сергей Стерненко так критиковал Юрия Бойко, что стал Юрием Бойко. Нет, ну с тех Э, лет, которые там бизнесмены, и сейчас вот они как-то оказались в парламенте, и вот это вот. Ну, и он начал свой путь уже, видишь, по-быстрому, причем ускоренно. Если там Юрий Бойко в 20 лет, думаю, не ездил в 30 на машине за 300 тысяч долларов, то этот ездит, как бы, то есть, ну... Смотри, во-первых, у Стерненко очень много врагов, особенно из его бывшего правого сектора. Например, один из людей правого сектора, который с ним был вместе, написал, что вот он был с ним. И для него Стерненко это просто очень плохой человек, который запомнился ему
казиношкой, проститутками и наркотиками. Это дословная цитата, я там у себя на телеграм-канале опубликовал скриншот. Вчера увидел, сделал скриншот для истории. Все остальные, кто также знает Сергея Стерненко, также рассказывали не очень приятные истории. В том числе Ганул, который поссорился со Стерненко, что-то там не поделил и там стал сливать информацию про Стерненко Анатолию Шарию. И я Ганул даже Шарию? Ганул Шарию писал в 2014-2015 и далее годах, Мгм. что я вам могу про Стерненко все рассказать, потому что я с ним вместе в одной квартире спал. Ну, стоит же упомянуть, что именно Ганул вместе со Стерненко этого человека, местного депутата, кинули в багажник и пытали. То есть они там все вместе проходили, но Ганулу каким-то чудным образом повезло избежать вообще уголовного дела по этому эпизоду. А Стерненко по этому эпизоду проходил. Поэтому у меня первая мысль была такая, что, скорее всего, Стерненко просто заметает следы. Потому что, ну зачем для человека, который себе жаждет сейчас огромную политическую карьеру и может себя видеть чуть ли не президентом через там 5 лет, человек, который о нем много знает и который участвовал вместе с ним в преступлениях. Ну, а потом стало известно, на самом деле, что просто Ганул своровал деньги, приехал военный ЗСУ на разборки. Ганул вместо того, чтобы нормально поговорить с дружками, вывез его в лес, побил, тот попал в больницу и затем вышел и застрелил человека, который его оскорбил и побил. То есть, и это, я считаю, человек не виноват, потому что полиция не реагировала на то, что творит Ганул, они это все покрывали. Стерненко сразу заявил, что это Труханов убил Ганова. Потом всплывает фотография, где Ганов вместе с Трухановым в обнимку фоткаются, то есть версия нерабочая уже. Сегодня Стерненко заявил, что Ганова тоже убили ФСБ, так само, как и меня. Вот, типа, вот, так само и моего побратима Ганова тоже ФСБ. То есть, не знаю, Стерненко, может, не в курсе, что уже всплывала информация вообще-то про военного и что там произошло. Но он дальше толкает эту версию. И это наглядно даже для его, думаю, покойника видно, что ну, человек врет уже, в тупую врет. А, так вот, я считаю, все те, кто раньше поддерживал Стерненко, ну, эти люди совершили огромную ошибку. Я никогда не поддерживал убийц. И всегда выступал против тех, кто убил Шеремета. Они как его друзья с «Украинской правды», которые предали своего друга и сейчас закрыли свои рты и молчат. И даже больше не спрашивают. Хорошо, если это не те люди. Так, Владимир Александрович, кто убил Шеремета? Подождите, ну, уже сколько времени прошло? Вообще молчат, уже такие вопросы не задают. Я недавно Олегу Тягнебоку даже вопрос задал в Твиттере, спрашиваю, подождите, вы снова написали про свою посестру Фарион, так а кто замовник? Сколько времени прошло? Есть какие-то ответы вообще? Нету никаких ответов. Стерненко очень глупо поступает, когда сразу соглашается с версией, что это ФСБ. Ну, если ему нравится, когда в него его друзья стреляют ему в задницу по приколу, ну, если Стерненку нравится, то ради бога. Но просто когда сразу правоохранительные органы заявляют, что вот это ФСБ, Мгм. значит, не нужно ничего больше расследовать. Но тут возникает вопрос, а какой ФСБ? Там с человеком переписывался другой человек на украинском языке. И созванивался. Это И видно по скринам. созванивался. Я И думаю, что созванивался. говорил тоже на украинском И языке. созванивался. Хорошо, подождите. Сегодня Сергей Стерненко один из самых крупных торговцев оружия в стране. У всех торговцев оружием всегда много врагов, потому что это огромная конкуренция. Я вижу, как некоторые ребята, которые были абсолютно бедными пацанами, начали производить дроны, там собирать и торговать ими, и сейчас ходят в часах Омега и Rolex. И не просто публикуют эти фотографии у себя в социальных сетях. То есть все поднялись на войне, и никто войну заканчивать не хочет. Так же самое Сергей Стерненко. Чем он занимается? Так как Министерство обороны не хочет заниматься бизнесом, где придется светить, где закупаются дроны, где они производятся, это все государственные тендеры должны быть, кто производитель, там, с кем тендер заключили. Все это делается через подставное лицо Сергея Стерненко, который не вылезает из Министерства обороны. Потому что у меня возникает вопрос, если Министерство обороны вызывает к себе Стерненко, зачем? Подожди, зачем вам Стерненко? Вам Стерненко нужен только для того,
чтобы вы у него взяли контакты производителей и сами закупали за бюджетные средства дроны. Но этого никто не делает, потому что с 2022 года по 2024 год у Стерненко нету ни одних отчетов. И когда я 1,5 года назад поднял первым вопросы про отчеты Сергея Стерненко, я там видео записал, в Твиттере выступил, мне Стерненко и окружение Притула стали угрожать прямым текстом, что мы тебя убьем. Что говорит о том, что действительно они занимаются бизнесом. Это бизнес, благодаря которому они обходят государственные тендеры вместе с государственными органами, Министерством обороны, СБУ и Офисом президента. И зарабатывают миллиарды. Отсюда у Сергея Стерненко и дорогой, и дорогостоящий автомобиль. Потому что я больше не знаю ни одного волонтера, который бы ездил на дорогом автомобиле. Я наоборот знаю, что люди, которые волонтеры, которые помогали армии, они продавали все, что у них дорогое есть. Я знаю людей, которые квартиры продавали, автомобили продавали. То есть, ну, вопрос возникает, подожди, я знаю военных, которые тоже ездят на бронированных автомобилях, но это какой-то Land Cruiser 80-х годов, который они самостоятельно там положили плиты, и он у них стал бронированным. Это вот так ездят люди, которые вот все на армию, все, что у них есть, типа для своих сослуживцев жертвуют, ну, ездят на бронированном автомобиле, но собранном самостоятельно. А здесь чувак ездит на новом Land Rover, который собран по индивидуальной комплектации именно на заводе, оригинально, это оригинальная бронь, автомобиль дорогостоящий. Зачем он тебе? Ну, возьми автомобиль подешевле. И езди себе, то есть, Нет, ну ну, он отдал же, без вопросов. То есть Стерненко ты дал у ответ, людей говорит, собираешь... смотрите, видите пуля, автомобиль спас жизнь водителю. Так и пишет. Только там несколько выстрелов было, только так эта пуля прошла на вылет из задницы по водителю. Ну, тут Я еще хотел, странно. кстати, сказать, действительно, если бы это были российские спецслужбы, то они бы все-таки нашли бы человека, который умеет стрелять метко. Они бы использовали, во-первых, другие методы. Не обязательно в упор стрелять, как в 70-х стреляли в президентов, да, там, в Америке. Есть уже современные способы, как можно совершить покушение на человека. И то, как это сделали, говорит о том, что Стерненко не хотели убивать. Просто его не хотели убивать. Очень странно сработала охрана. Очень странно. Она не вышла наперед, она не проверила. Более того, Стерненко сам сказал, что еще у него был водитель. А водитель, скорее всего, это водитель-охранник тоже. И водитель-охранник не видел, что возле двери, откуда будет выходить его клиент, стоит какая-то женщина. И вопросов никаких не возникло. Поэтому я абсолютно убежден, что все были в курсе, кроме Сергея Стерненко. И даже если он догадывается, что его пытались просто запугать свои же, он в этом никогда не сознается. Иначе весь его бизнес закроется, потому что для него огромный страх сегодня это, чтобы люди, с которыми он сейчас мутит бизнес, ушли вместе с Зеленским с власти. А тогда мы что сделаем? Мы проведем аналитику всех его закупок, всех его криптокошельков, счетов и так дальше. Потому что, ну, он должен закупать все как-то официально. Я тогда еще пару лет назад спрашивал, а подожди, а где ты выводил деньги с криптовалюты? Вот тебе там кто-то 200 тысяч долларов скинул, а как ты эти деньги обналичил? Как ты за них закупил что-то? Ну, то есть, как это все происходит? Где чеки? Предоставь. Поэтому все в будущем. Он понимает, что в будущем он просто сядет, если все всплывет. Поэтому он будет дальше продолжать и лоббировать войну и благодарить Владимира Зеленского. Ну, идти И в самое, политику, знаешь, самое понятное дело. позорное было, это что человек, который типа патриот, националист правого сектора, когда ему повестку выдали, кричал, как резаная сучка, что, что меня нельзя мобилизовать. Как вы посмели меня в розыск вообще объявить? Как простых других этих крепаков, с которых я деньги требую по 5-10 гривен каждый день. Он не Да, захотел воевать. Он считает, что его жизнь ценная. Он считает, что его жизнь ценнее за жизни других солдат, которые ездят на передке не в бронированных машинах. Я знаю солдат, всех моих знакомых, военных, друзей моих, которые ездят в обычных автомобилях по 5000 долларов, не в бронированных. Я считаю, что им Land Rover бронированный куда важнее. Или не только солдатам, а медикам. Медикам, которые вывозят раненых солдат или раненых мирных жителей. Им тоже нужен бронированный Land Rover. А не человеку, который живет в Киеве, ездит на Land Rover просто... Понимаешь, это просто понты. Человек, который не имел таких денег ранее,
у него начинаются понты, потому что они же проявляются не только в дорогом автомобиле, он живет в самом дорогом ЖК Киева, волонтер, в самом дорогом ЖК Киева. Они там, знаешь, какой-то хрущевки, самые дешевые, потому что все на армию, все на армию. У него охрана, которую он говорит, что он лично оплачивает. Тут возникает вопрос, зачем благодарить главу СБУ, если ты лично оплачиваешь охрану, как бы, ну, СБУ не предотвратили на тебя теракт, за что СБУ благодарить, я не очень понял, как бы, в тебя стреляли, в тебя попали, как бы, ну, охрана сработала плохо, а спецслужбы сработали плохо, благодарить не за что. Он носит самые дорогие шмотки, то есть он людей просит жертвовать последние деньги. Он пишет постоянно посты, почему вы мне не скинули, мы не дособирали нужную сумму. И люди это хавают. Много людей в обществе украинском это хавают. Но это также люди, которые хавали до этого там, ложь всех остальных политиков, пока не прозревали. Но не волнуйся, они так же само, как пройдет время, они будут проклинать Стерненко, рассказывать, что он их обманул и так дальше. Но сегодня вот первая ласточка была. Многие люди, я смотрю, реально задались вопросами, а зачем волонтер, который у них просит деньги, ездит на автомобиле таком дорогом? Можно же поскромнее, как бы. Я тебе больше скажу, Порошенко на таком автомобиле не ездит. Зеленский даже на таком автомобиле не ездит. Президент страны не ездит на автомобиле, на котором ездит Сергей Ну, у Стерненко. человека есть вкус. Друзья, давайте подведем итоги нашего голосования. Считаете ли вы Зеленского своим президентом? 2%, да, он красавчик. 12%, какая разница, ничего не поделать. Ну, есть и есть, что можно сделать? 38% нет и никогда не считал. И 48% я не украинец, смотрю просто как голосуют. Слушай, ну вот видишь, почти половина смотрят, наблюдают за, собственно, за голосованием, где... Оказывается, украинцы нет и никогда не считали своего президента Зеленским. А он Ну, смотри, я набрал в 2019 73%. году я признал, что большинство населения страны выбрали Зеленского. Я с этим смирился. Но а, я не считаю его своим президентом. То есть я за него не голосовал, и я считаю, что я свой выбор в 2019 году, когда там ставил галочку, сделал верно. Мне жалеть не за что. Поехали Ну, к мне приятно, вопросам. что он меня не смог обмануть. Вот, все. Да, поехали к вопросам. Мирослав Блиц, ну, чтобы пройти как можно больше, успели мы и чат подключить, и сообщество, и клуб зрителей. С клуба начнем. Александр спрашивает, не кажется ли вам, что обвинять Зеленского в том, что он не принял какие-то мирные переговоры в начале войны, это кощунство. Ни один политик бы на это не согласился. Ни Арестович, ни Порошенко, никто. Особенно, когда со стороны вам все типа партнеры говорят, что помогут. Их сразу же вы бы обвинили в предательстве Родине и сдаче Украины. Другое дело, что доводить до этого не стоило, и выполнять обещания, данные на выборы, нужно было. Мы не брали Кощунство. мы не брали на себя такую ответственность, мы с тобой не шли в президенты. Актер-комик решил стать президентом, и эта ответственность была на нем. И он за свои поступки должен отвечать. Мы не знаем, как бы поступил любой другой упомянутый человек на его бы месте. Но любой бы человек, который понимает цену словам даже американских там и западных партнеров, понимал бы, что ну, слова будут расходиться с действиями, и нужно заканчивать сегодня. Ну, в том числе, когда Порошенко вспоминаете, Порошенко сразу, как пришел к власти, проводил мирные переговоры и подписал мирные соглашения. Против этих мирных соглашений митинговали все националисты, кидали гранаты под Верховной Радой, и тогда погибло несколько нацгвардейцев. То есть Зеленский, видать, это все понимал и не хотел испытать такую же судьбу. Но нужно было, потому что ты выбирай, либо ты просто закончишь войну и уедешь с этой страны, тем более тебе награбленное дадут увезти, либо ты похоронишь кучу людей. Он выбрал, что лучше похоронить кучу людей. У него совести нет никакой. Но я когда смотрю свое интервью, его интервью, он может себя оправдывать. Он себя оправдывает, находит для себя оправдание, почему он это делал. Так, Павел, кто виновен в сожжении и убийствах людей 2 мая в Одессе? Почему до сих пор никто не наказан и не осужден за данное преступление? Без понятия. Но почему? Потому что это невыгодно признавать власти, свои собственные ошибки, а также арестовать таких, как Ганул. Да, такие как Гану. Эти видео, конечно, слушайте, и сегодня, друзья, тоже неспокойно.
Мужику. Нужно, понимаешь, нужно относиться к людям, которые в Одессе были, как к людям, которых обманули также. Их обманула российская пропаганда. И эти люди вышли. Но эти люди не Смотри, враги. у меня вопрос. Смотри, я хочу... Подожди, о каких людях ты говоришь? Кого обманула российская пропаганда? Из Смотри, обманутых российской пропагандой я вижу вот этих ультрасов и ряженых, зигующих по Одессе в абсолютно, 2014 они году. также. А их реально, ну, это просто цирк какой-то. Их, во-первых, туда привезли. Люди, которые тоже проукраинские настроены были, которые одесситы. Это же видео везде есть. Они идут, начинают выкрикивать лозунги вот эти дурные там, да, а те им кричат, не надо этого говорить. Начинают бить человека, и говорят, не бейте человека. То есть наоборот, надо пожар, надо как-то там... А они, получается, вот в этом всем дурмане. Так кого обманула российская пропаганда? Вот этих ультрасов, вот этих ряженых и обманула, которые к ментам подходили и говорили, или вы их запакуете, или мы сейчас придем. И в конце концов пришли. Смотри, если возвращаться ко всему, у людей был страх, что с Одессой будет то же самое, что было с Донецком и Луганском. Ну, это стоит объективно понимать. И проблема в том, что обе стороны раздули пожар, который не могли остановить. И в этом прямая вина России, которая наускивала людей и рассказывала про нацистов, фашистов. И это другая сторона, которая... Не... Понимаешь, я помню прекрасно интервью Вакарчука, который в 2014 году сказал, что давайте закончим весь вот этот, все, что происходит, мирно. Если они хотят там русский язык, это Вакарчук говорил, Океан Эльза, если они хотят русский язык, давайте им там дадим русский язык, давайте сделаем все возможное, чтобы Россия со своей пропагандой не смогла бы прицепиться. Потому что если мы вспомним, кто начал вот это всю помогать России в пропаганде, это была ВО «Свобода», которая в 2014 году Майдан побеждает, она заходит в Верховную Раду, и они голосуют за определенные законопроекты, которые сразу же начинают обсуждаться на российском телевидении. И это трагедия. Это трагедия. То есть, Так, понимаешь, проблема в том, что нужно было тогда простить и тех людей, кто виноват по одну сторону, и тех людей, кто виноват по другую сторону. Но это предлагалось сделать через Минские соглашения, которые Зеленский по итогу разрушил. То есть, помнишь, что это там было соглашение, что те, кто не убивал, они не понесут никакой уголовной ответственности. ну смотри, тут такой момент. Ну, если мы хотим объединить страну и объединить ее сегодня, в будущем даже, нам нужно забыть все обиды, которые были, по обе стороны и идти дальше. Если нет, у нас государства не будет никогда. Мы будем постоянно друг другу напоминать, а помни, что было 10, 15, 20 лет назад. И государства не будет вообще. Ну, так как все к этому идет, Мы вот если все тогда объективно. допустили определенные ошибки. Прежде всего, ошибки допустили политики Нет, украинские ошибки и допустили российские, власть. Власть. в том числе российская Понимаешь? власть. Нет, смотри, не так. Смотри, мы граждане Украины, мы не можем влиять на какие-то, или там говорить, что какие-то ошибки или какие-то еще, анализировать можем, но претензии предъявлять мы можем только украинской стороне. И когда я сегодня прям с самого утра написал публикацию о том, что, ну это прям, это важно, что эта годовщина сегодняшняя, это первая годовщина, где официально люди получили решение ЕСПЧ, что государство, Украина, бездействовало и ничего не сделало. Пожарные вовремя не приехали, менты где-то поразбегались, там, ну вот это все. То есть это официальное решение суда. Мы можем предъявлять претензии государству Украина. Политикам, да, тем, которые подобрали власть после Януковича, и видишь как, да, как к ней распорядились этой властью. Вот таким образом, что допустили эти трагедии. Значит, Я считаю, что если другие политики из другого государства влазят в мой дом, в мое так а кто государство, то я влазил имею в право. дом? Ну, Не, кто ну влазил смотри, в дом? В начали, Одессе, вот в Одессе кто смотри, влазил в дом? Гиркин, гражданин В Российской Одессу кто Федерации. влазил? В какой дом? Я не Тут про смотри, Одессу, я вообще про Донбасс и вообще А про я про страну. Одессу, потому что если бы не было Одессы, не было бы Донбасса. Я это как луганчанин понимаю и четко заявляю, ответственно говорю. Люди Смотри, пошли, люди пошли, люди кто заставил пошли, людей, люди смотри, пошли люди, на референдум, проголосовали за создание ЛНР и ДНР в составе Украины. Большинство. Но автономия, но в Украине.
Не было такого, что нас сейчас придет, Россия заберет. Это, а уже после Одессы, а потом, когда пошли обстрелы и война, тогда да. Мне кажется, тут нужно больше подходить к расследованию независимому. Кто конкретно... Я считаю, что были задействованы спецслужбы. И, возможно, были задействованы спецслужбы не одной страны, а даже двух. Потому что люди просто так очень редко выходят митинговать. Что одна сторона, что другая. И очень важно понимать, кто поднял одну сторону выйти и другую сторону выйти. И Куда кто людей выйти? там вместе, Ну, куда выйти? на улицу митинговать. Ну подожди, там футбол был, приперли кучу этих, ну, ультрасов. Специально это сделали, привезли и отправили на проукраинский митинг. Ну, какая сторона это сделала? Люди Это могло... собирались в Доме профсоюзов. Как и по всей стране, там по юго-востоку тоже люди собирались. Власть одни захватывать не хотели на Куликовом поле. Абсолютно не хотели. Народного губернатора они не выдвигали. Они просто протестовали против, ну, вот этого всего, то, что происходит с ними. Я с тобой, смотри, я с тобой согласен. То есть я не поддерживаю взгляды тех людей, которые выходили в Одессе, но, так сказать, я считаю, что они имели право выступать за свои взгляды на улице как свободные граждане И Украины. милиция должна их защищать была. Абсолютно. Да. Абсолютно. Так же само, как полиция должна защищать обе стороны. То есть, смотри, знаешь, когда выходят на гей-парады в Киеве, ты же знаешь, же, ультрасы там выходят по одну сторону, а там представители грантажеры ЛГБТ. И что они делают? Полиция их всех отгораживает, никто с друг с другом не дерется. Здесь это не было сделано. И это была огромная ошибка действительно и правоохранительных органов, и власти. Потому что этим действием в Одессе помогли невероятно российской пропаганде. И помогли тому сделать, чтобы даже некоторые граждане Украины, которые себя считали гражданами Украины, посмотрели на это все, испугались, посчитали, что пусть там все будет как будет, пусть без меня разбираются, мне все равно где жить. Там в каком государстве? Это будет Ну Украина или и то, что Восток Россия? ушел, да. То, что людей лоханули в ДНР, ЛНР на этой территории, тоже в числе Российская Федерация, то есть обещали одно, а сейчас там совершенно другое, это другое дело. Потому что я считаю, что этих людей Россия, которым обещала, что будет как в Крыму не было. Потому что стоит понимать, почему люди также выходили в Донецке и Луганске. Они думали, ну те, кто именно за Россию были, они думали, что будет как в Крыму. Да, без А войны оказалось, что не как зайдут, в Крыму. да, Их да, кинули. да. Очень нагло кинули. В этом И никак не отношении, да. помогали им. Значит, ну, те, которые... Я просто хочу также рассказать, что Но они если не мы говорим хотели за в Россию. Вот пойми, в чем вот эта вот история. Смотри, кто приехал на Государство. Донбасс? Гиркин же. Гиркин был на Донбассе. Гражданин России, человек из Но российских они в спецслужб. Россию не хотели, люди. Я понимаю, но туда приехали российские генералы и полковники Так, и а кто наводили там воевал? порядки. Ну, А? а воевал кто за Гиркина? Это были местные жители в Да, а основном. мозговой кто такой? А этот казак, да, вот кто такой? Это местные. Это местные. Это люди, которые вот... Это местные. Но курировали всем российские офицеры. Поэтому, Значит, если бы, я считаю, смотри, если бы в наш дом не вошли российские офицеры и граждане другой страны, я абсолютно уверен, что все закончилось бы миром. И с мозговым мы, как украинцы, если мозговой тоже украинец, мы бы нашли общий язык и поговорили бы. Но когда вмешивается в ссору третья сторона, в основном решить мирно уже не выйдет. ну опять-таки, знаешь, мы бы поговорили, а как разговаривали весну 2014 года? Засылали, там, Мосейчук лично ездил в Луганск, ловили там Келенкарова, одного активиста, другого, вывозили там их, трепали, так сказать, допрашивали. Потом, правда, всех отпускали в Киеве с СБУ почему-то, вот это тоже было удивительно. Но вот так это все происходило. Да, но это, если ты вспоминаешь Игоря Мосейчука, то первый человек, который вообще был убит, это был мэр города украинского. Его вывезли, Гиркин его вывез. И был мой одноклассник, Юрий Поправка. Это был 17-летний парень, который приехал в Славянск. Его там поймали, скрутили. Гиркин его пытал. Об этом Гиркин рассказывал в интервью Гордону. Это, то На есть это не флешку, то, что я который, выдумываю. Для Гааги, которая, мы помним. Да, да, он об этом сам рассказывал. И Гиркин, гражданин России, российский офицер, дал приказ расстрелять 17-летнего парня, безоружного, просто расстрелять. После того, как его расстреляли, из него выняли кучу органов
и мать получила тело без органов определенных. Поэтому рассказывать, кто там первый начал, я не очень люблю, потому что очень любят вспоминать там Одессу, да, но не любят вспоминать, что творил Гиркин на Донбассе. И что если Россия тогда была такая честная, она должна была тогда арестовать Гиркина и посадить его. И сказать, мы к этому убийце отношения не имеем, то, что он совершает. Но тогда Гиркину прикрыли задницу, и война продолжилась дальше на Донбассе. Если бы тогда Россия также нажала на стоп, а не продолжала все это, но России было выгодно устроить подобный конфликт на Донбассе тогда. Так, значит, А отвлеклись мы как Мирослав, Украина, как украинская отвлеклись власть, мы. подожди, Давай я еще имею в виду, хотя бы если бы ты был несколько украинским вопросов. Нет, смотри, президентом, мы давай бы не так. поступили подобно бы. Э, Так же само мы бы... Мы бы не поступили бы никаким образом. Мы бы сделали, мы бы не допустили, мы бы договорились на Майдане и исполнили договоренности Майдана. Янукович бы ушел, может, ускорили бы этот процесс, но легитимно и честно, без бегства, без вот этих всех, скажем так, потрясений. Надо было выполнять договоренности Майдана. Знаешь, нужно было Януковичу не убегать, остановить все. Так его побили. Ну, слушай, у него была куча охраны и правоохранительные органы под ним. Ну, кто бы его убил? Ну, просто человек был пугливым, понимаешь? Любой человек, который а, долго у власти и хочет править долго, он начинает быть пугливым человеком. Мы если Зеленского послушаем, он постоянно говорит, что он боится за свою жизнь. Вот постоянно интервью Зеленского, он боится за свою жизнь. Так боялся Янукович. Но Янукович не должен был убегать, еще и убегать через Крым, зная, Так, что давай, российские войска в Крым войдут. режим Блиц. Вернемся к нему, к людям, зрители. Самое дорогое, что у нас есть, поставьте, пожалуйста, лайк, напишите, что думаете в комментариях. Режим Блиц, напоминаю, добрый вечер. Объясните, пожалуйста, Денис спрашивает, логику Трампа. Как война в Украине, так это война Байдена. И виноват Байден и Зеленский. Как отдавать долг, так это не у того же Зеленского забирать, наверное, надо, а у народа Украины, которую, по его словам, которого он так поддерживает. Спасибо. В чем логика этой сделки? Там был также, извини, вопрос, просто я тоже читаю комментарии, был вопрос, а что Олежка думает про Сашка Билова? Сашка Билова это бандит, Ты который читаешь в решил чате, обогатить. да? Да, я тоже чат просто А и у меня открыл, это это интересный. сообщество YouTube, мы в чат еще не Я, перешли, да. я просто хочу объективно ответить, Сашко Билов это бандит. Бандит, который решил после революции, за счет революции, подняться и стать богатым человеком. У него не получилось. И именно тогда, я напомню, именно правоохранительные органы, министр МВД Аваков с украинской стороны Сашка Билова остановил. Был бы он живым, если бы не отстреливался от сотрудников полиции. И тогда, кстати, по-моему, использовали тот же Беркут, только из другого города, для того, чтобы противодействовать Сашку Билому. То есть, если бы с другой стороны Россия также остановила Гиркина, и его арестовала либо ликвидировала бы, то не было бы таких проблем. Так, значит, поехали. Вопросы. Сообщество YouTube, объясните, пожалуйста, логику Трампа. В чем логика Трампа? Логика Трампа в том, чтобы Америка зарабатывала больше, граждане Америки зарабатывали больше и были богаче. Нет, в сделке За с счет, Украиной. а? В сделке с Украиной. За счет сделки с Украиной, потому что он останавливает войну в Украине и начинает новый этап, новую страницу бизнес-отношений с Российской Федерацией. Значит, Но вопрос. нам это выгодно, нам это выгодно. Мне, как гражданину Украины, выгодно, чтобы президент США дружил с президентом России. Потому что оказалось, что когда президент США не дружит с президентом России, не находит с ним общий язык, как это делал Байден, а до этого Обама, для Украины это невыгодно. Логично. Значит, ну, по крайней мере, можно и по-другому попробовать. Тут да. Значит, этап первый, версия. Этап первый, недра, завершено. Этап второй, Украину заставят отдать 4 области. Дальше, юридически эти области Украина, но фактически Россия. Далее, когда более-менее успокоится, амеры начнут разработку редкоземов. Но, как известно, большинство редкоземов как раз находится в этих регионах. То есть юридически разработка на территории Украины, а фактически на подконтрольной России территории. Из этого следует, что ВСУ атаковать эти земли будет ой как проблематично, ведь там американцы. А вот России продвигаться дальше ничто не мешает. Ну а как будут пилить прибыль, думайте сами. Что скажешь на это?
Ну, на модель. Модель в том, что Зеленский нас как колонию продал, и с этой колонии будут высасывать все, что у нее есть. Без претензий к Трампу, был бы я, наверное, президентом США, поступал бы так же. Мне тем более повезло, в Украине президент дурачок, который сам мне это предложил, почему мне отказываться. То есть, когда обвиняют Трампа, при чем тут Трамп? Это Зеленский пришел к Трампу и говорит, и хотите вот такой договор? Трамп говорит, офигенно, конечно хочу, а кто откажется? Я думаю, и Путин бы с удовольствием бы согласился, если бы ему Янукович в 2013 году предложил такой договор. Но я думаю, если бы в 2013 году Янукович предложил такой договор Путину, то вышли бы люди на Майдан. Хотя, как по мне, разницы нет. Потому что Конституция есть. Вот главное, если мы Украина, государство, то у нас есть Конституция. В Конституции сказано, что надра земли принадлежат украинскому народу. Ими не может распоряжаться другое государство, какие-то частные западные организации, либо восточные организации, китайские, американские, российские. Это принадлежит Украине. Этим могут заниматься украинские бизнесмены, украинские граждане-бизнесмены, но не американцы и не русские. Поэтому то, что сделал Зеленский, конечно же, мы будем выполнять этот договор в будущем, будет новый президент, потом еще будет президент. Мы будем выполнять этот договор, к сожалению, нам придется. Но никто нам не мешает арестовать Зеленского по определенным статьям Уголовного кодекса и судить за это. Потому что это государственная измена. И мне интересно посмотреть, как будут голосовать народные депутаты. Я понимаю, их тоже прижали конкретно. Я думаю, они Зеленского очень сильно ненавидят сейчас. Так это Потому что, государственное преступление. Вот это да, голосование. да, Это, ну, госизмена, предательство. да. Абсолютно. То есть, знаешь, когда там обвиняют Юлию Тимошенко за то, что она какой-то газовый контракт подписала, да, это все какая-то фигня просто по сравнению с Мгм. этим. Здесь не просто контракт газовый там на 10-15 лет или сколько, здесь пожизненный договор, который выше, там прописано, договор выше законов Украины, выше Конституции Украины и выше любых других новых законов Украины, которые, возможно, в будущем примет Верховная Рада. Поэтому я даже считал, сейчас раскритиковали этот договор народные депутаты партии Порошенко. Ну, потому что это нужно дебилом быть, чтобы дойти до такого, что тебя заставили американцы подобное подписать. То есть человек находится у власти уже больше года, нелегитимный, остается у власти только за счет войны и запугивания граждан и подписывает этот бред, чтобы спасти просто свою задницу, чтобы у тебя не арестовали все счета и не ввели против твоего окружения санкции. Он эти соглашения вел не для того, чтобы мир наступил, чтобы там ради граждан Украины. Нет, он вел, согласовал, подписал только, чтобы против Ермака, Зеленского и Шефира не ввели санкции. Все. Другой причины нет. Да, И хотел друзья, еще там, и еще хотел дополнить, там снова спросили в комментариях. Я человек украинец, который признаю, что сотрудники СБУ в Украине убили американского журналиста. Просто пытали и убили. И будет объективно, когда граждане России, которые даже нас смотрят, будут признавать, что их государство, их там правоохранительные органы или кто арестовали украинскую журналистку и тоже ее убили, которую там вернули просто и останки ее тела без органов. Это что вообще такое? Если россияне хотят мир с Украиной, они должны объективно признавать, да, у нас есть военнослужащие неадекватные или сотрудники там ФСБ или кто-то, кто арестовал журналиста, женщину, и убили ее. И эти люди понесут наказание и будут сидеть, потому что это нарушение всех правил войны, убивать журналистов. И так это должно быть и в Украине, и в России. И пока россияне не начнут признавать определенные реально преступления военные, потому что это не подлежит логике, как можно взять в плен журналиста и убить, еще и девушку молодую, и вернуть останки ее тела по обмену тел ее родственникам, родным. И в России молчат. Вот когда молчать не будут, тогда, возможно, будет какая-то открываться новая страница отношений. нет, безусловно, переоценка должна быть жесткая, четкая, справедливая, максимально доказуемая, ну, чтобы были доказательства, да, то есть представлены,
то юридические, общие группы. Вообще нужен трибунал после войны, такой большой. Но Так смотри, у посмотрим. нас есть такие случаи, есть и в российской армии, и есть в украинской, Нет, в где российской определенные армии, люди убивают, я имею в виду в определенные российской украинские армии солдаты. есть механизм, это расследуют. Расследуют и людей наказывают. У нас что-то случилось, хамыль-хамыль, ну максимум штрафбат. То есть штурмовики отправили, забыли Да, о да, человеке. Это наша практика вот такая. да. Нет публичного суда, там. Это когда только кто-то попадает за границу и там сталкивается, ну как это чех, да, в Чехии. Вот так его приняли с украинской стороны, он как-то начал рассказывать, и все, конечно, написали сразу пресса и так далее. Нет практики. Все вот так. Вот как, вот все, вот, знаете, вот говорят, почему вы критикуете Зеленского? Ну, потому что вот так работает система. И вот если вот так работает система на самом верху, то все остальные подсистемы, в принципе, они же подстраиваются под эту вертикаль и тоже начинают черти по какому работать. И поэтому живем в таком дерьме, и люди хотят валить, и чтобы быстрее закончилась война, а их закрыли, и, ну, в общем, еще и рот закрыли. Абсолютно. Это как во время АТО был батальон «Торнадо», который насиловал детей. Его Да, арестовали. да, на территории Лисичанска, Да, да. и сейчас эти такие есть военные тоже, которые вернутся с фронта. Там творили неизвестно что. Возможно, насиловали даже других своих сослуживцев и избивали. Они вернутся, безработные, денег уже нет. Заработать на продаже патронов, оружия уже не могут. Там, или солярки, там, которую они сливают. Куда они пойдут? В бандиты, грабить будут совершать преступления, будут их арестовывать, будут кричать некоторые, ой, патриотов наших військовых арестовывать. Я помню это все лицемерство во время АТО. Это же так же самое, когда убили Шеремета, все арестованные были атошниками. И там сразу Стерненко все начали кричать, боже, вони ж там в АТО, вони всі служили, там, допомагали и так далее. Совершил преступление, должен будешь наказан быть. Вот и все. Только тогда будет у нас государство, в котором захотят жить люди, и чтобы их дети росли в этом государстве, и не захочется детей вывозить в Европу. Да, но будем надеяться, что хоть какое-то государство будет. Мирослав Олешко был моим собеседником сегодня. Спасибо за время и мысли. Спасибо. До побачення. Да, друзья, берегите себя. Всем добра и света. Увидимся обязательно. Сегодня тоже будет шум, поэтому присоединяйтесь. До скорого и берегите себя.